главное. О, нифига. Вон он. Что это? Синёшка, что ли, что ли? Фига себе. Да. Я думаю. Ага. Вроде простого. Давай, что там? Зайца врубай. Зайца врубай вперед. О. Рули давай. Вон нам надо на стол, воду надо. У нас, короче, как-то донки оказываются. Мои судаки чисти.
Судачатники. Крутые чуваки. Судачатники, говорят. Да, вот оно. Крайняя ночь перед отъездом. С 12 ночи у нас коптится здесь рыба. Окунь. Здесь надо готовиться. Еда. И водичка сейчас все это зальется. Так, будем выйти оттуда и... Наверное, да. Заключительная рыбалка у нас на Ириклинском водохранилище. Сейчас через пару часов будем собираться домой. Да, на 20. Поздравляю. Ништяк. Не отцепился, блядь.